С Олегом познакомились на Майдане, да, он приехал и включился сразу же в деятельность Автомайдана и стал, по сути, организатором офиса Автомайдана. Он полностью на себе взял вот штаб коммуникацию, людей, организацию и так далее. С ним появился определенный порядок вот внутри. И это действительно очень большую функцию. Он, по сути, жил там и был таким для нас серьезным бэк-офисом, хотя с удовольствием ездил с нами в поездки и так далее. А когда он уже вернулся в Крым и начал в Крыму пытаться вести такую просветительскую деятельность, потому что ее по-другому не назовешь. Она не подрывная какая-то. Потому что Олег сам по себе такой очень миролюбивый человек. И мы столкнулись с ним, когда мы приехали приехали помогать, там, развозить какие-то там трусы, носки военным. Мы с ним столкнулись на митинге э, дня рождения Шевченко. Попытались, он попытался организовать, чтобы мы выступили, но там была такая очередь, человек там 30 выступать. И мы просто стали с ним поговорили и поехали себе дальше в Феодосию там, повозить помощь. А потом уже, когда возвращались с Севастополя, э, в Симферополь, приехали в Симферополь, мы увидели, что за нами слежка. У нас друзей особо нет в Симферополе. Позвонили Олегу. Олег говорит, едьте, там, мы знали торговый центр Меганом, едьте туда. Я попытаюсь эту машину, как бы там вы будете выезжать с парковки, как-то ее заблокировать, чтобы она не поехала. И вот в момент, он начал блокировать, а мы увидели, что за нами уже там пять машин едет. И уже дальше он пытался нам подсказать, куда ехать, но это было в таком рваном режиме, и все. И мы знаем, что он нас искал, что пытался коммуницировать. Вот эту ситуацию мы знаем. Следующее, это уже когда он пытался помогать вывозить Военных с Крыма, и это никто, кроме него, там и Ани Сандаловой, по сути дела, со стороны Украины этим не занимался. Это вот это было первое такое, волонтерское движение, питримуемое армию Украины тогда. И Олег Олег постоянно обращался за помощью, чтобы мы могли повлиять на наш там, генштаб, на министр, заместителя министра, который обещал поддержку какую-то и так далее. То есть он, по сути дела, выполнял функции Министерства обороны, но какие-то логистические, вывести, организовать автобусы, чтобы людей. Э перевести просто на, на материковую часть Украины. Все, вот это никто кроме меня очень много людей должны просто быть благодарны, потому что они выехали с Крыма именно Олегу, они могут даже этого не знать. То есть он физически это, это, это сделал, то, что там сколько-то тысяч людей смогли переехать и жить сейчас в Украине, а не попасть там под репрессии. Реально, Олег стоял за организацией всего этого, тратил там свои ресурсы, те, которые там мы находили, поддерживали и так далее. И это не государство это обеспечивало. То есть это реально. Он вдруг созвонил и говорил, что, Леша, у меня закончились деньги, я уже все на нуле, уже там долги повлазил, Давайте думать, как это решать, эту ситуацию. Мы пытались с ним говорить, может быть, ты уже перебирайся, потому что он как-то уверенно говорил, не боялся. Говорит, да нет, все со мной будет нормально. Я же местный и так далее. Вот по факту так и случилось. Он не шел там стрелять в кого-то и так далее. У него было вот, как он выполнял, я бы назвал социальную функцию, такую, ну, и это его отличало. То есть он действительно не был каким-то там, ну, не знаю, э, революционером с точки зрения взять оружие, там, идти стрелять и так далее. Хотя в то время там татары были готовы к определенным действиям. Он наоборот был, э, искал как раз во всех этих ситуациях позитив и то, что он реально может сделать но он не боялся это сто процентов он реально не боялся ничего и шел там где все шли там на риски но у него всегда присутствовала организационная составляющая это самое сложное для него и я так понимаю это то что он детей не видит для него это ну, как бы, реально я знаю как он там рассказывал о детях и для него это реальная проблема психологическая и ему очень хочется чтобы он быстрее вернулся я уже написал в фейсбуке остановит для него здоровье и скорейшее возвращение. все остальное мы поможем и он добьется сам. Поможете колонной провезете? Сто процентов.